Сегодня говорим о том, как привить детям любовь к чтению и, в чи варто это делать. Наша гостья психолог Светлана Ройс. Доброе утро сегодня. Нам ответить на наши вопросы. Светлана, вот, власне ваші ваши дети, они любят читать? Ну, про Дашу еще сказать сложно, ей год и семь месяцев. Но она любит смотреть книжки, и мы вместе с ней играем в книжки. Потому что это как раз возраст, когда родители прививают собственную любовь к книжке. Это делается через эмоции, через игру. Миша выбирает себе, у него был период, когда он перестал читать книжки, перестал читать художественную литературу, а потом наткнулся на свою книжку. через книжку Сейчас его книжки Стругацкие, он очень любит хокингом, он читает наукообразную литературу. От, зараз про це Фантастику. детальніше, але спочатку mm -hmm. я пропоную переглянути історію наших героїв, а потім продовжимо розмову. Даринці Андрійчук 9. вона навчається у другому класі. Вчитися Даша полюбила, але читати не дуже. Це мені в школі на день народження подарували. Я її починала читати, але трошки не дочитала. Це мені Христина подарувала. Тут можна щось зробити по цій книжці і подарувати, наприклад. Отакого От зайчика ми робили з мамою. У мене є дуже багато красивих книжок. Яскраві кольорові книги Даринці подобаються. Вона може довго про них розповідати, але зізнається, дочитати до кінця терпіння не вистачає. Я думаю, що це дуже довго, і я не хочу їх дуже довго читати. У мами Наталі є кілька способів всадити даринку за читання. Наприклад, дає можливість дівчинці обирати книги самостійно. Якщо книжечка кольорова яскрава, вона її завжди хоче купити. Ну і це інколи закінчується тим, що вона її читає. Як показує статистика, діти у всі часи читали небагато. У 21 столітті читають ще менше. Серед причин цікавіші й доступніші методи отримати інформацію. Тому друкована книга припадає пилом на поле. Лицях. Та Наталю це не дуже засмучує, які б гаджети не існували, книги мають бути в домі, і читати їх потрібно. Я думаю, можливо, це з часом прийде до неї, тому що з власного досвіду можу сказати, що я вже полюбила читати книжки, коли вже була більш доросла. То ще треба змушувати дитину читати книги, з якого віку привчати дитину читати, та яку саме літературу варто купувати. Светлана, ну вот мы посмотрели сюжет, и ну вот сейчас говорят, что дети меньше читают, чем раньше, не любят этого делать, потому что у них есть планшеты, игры, и им этого достаточно. Ну, э, вообще, как можно привить любовь ребенку к чтению, и нужно ли это делать? Но ну, если мы говорим о каком-то прививании, важно, чтобы это не было искусственным. И то, что нам важно помнить, для ребенка любая активность до 7 лет ⁇ это игра. И если родители пытаются привнести какое-то системное логическое действие в то, что должно быть игрой, это вызывает сопротивление. А до 7 лет мы понимаем, что ребенок идет за удовольствием. После 7 лет у него появляется уже статика и возможность концентрироваться на чем-то конкретном. Если мы берем ребенка совсем маленького возраста, как мы с ним общаемся? Мы с ним общаемся ритмизацией. Правильно, где твои ушки? Вот они, где твои ушки? Вот они. Или сорока-ворона кашку варила, или ладушки-ладушки. И мы, с одной стороны, это делаем в устной речи интуитивно, и такие же книжечки выбираем, и эти книжки удобоваримы для этих деток. Вот, по поводу выбираем книжки. Приходишь на, на книжный рынок, и просто у тебя глаза разбегаются, и ты не понимаешь, для, ну, приблизительно mm -hmm. ты ориентируешься, конечно, для какого возраста какая книга нужна. но вот как правильно выбрать, или, в принципе, не Ну, смотрите, есть вообще такой волшебный секрет. У нас книжки бывают формата квадратного или прямоугольного. Да? Да. Квадратные книжки по, по своей геометрии, они дают ощущение опоры и стабильности. А прямоугольные, они направлены на развитие. Они открывают двери. Когда нам надо ребенка стабилизировать, даже просто успокоить, мы можем дать в руки квадратный предмет. Или ну, книжечку. А прямоугольная книжка развивает изначально. С маленькими детками важно, чтобы мы всегда включались эмоционально. И тоже есть такой секрет по чтению книжек. Ребенок легче воспринимает высокие частоты голоса мамин, но успокаивается от низких частот. И ребенок входит в контакт через маму, но если вечером папа будет читать ребенку сказку из квадратной, например, книжечки, ребенку будет легче заснуть, легче успокоиться. Потом, когда мы читаем рифмованные строки, мы входим в природный ритм ребенка. Это транс, трансовое состояние. Ребенок успокаивается. И даже потом, когда взрослый читает ритмические строки, он тоже может успокоиться. Мы переходим к дальнейшему возрасту. После полутора лет примерно ребенок уже может закрывать книжки просто с потешками и стежками, потому что ему уже нужна эмоция, нужен сюжет. И тут мы одушевляем Агнию Барто. Идет бычок, качается. То есть разыгрываются такие сценки. Да важно, чтобы в каждой книжечке была какая-то часть незнакомых для ребенка слов. Мы же расширяем запас, да? и мы формируем слух ребенка, фонетический слух, благодаря которому потом будет развиваться речь. Но важно, чтобы родители не перегружали ребенка книгами и литературой, которую они считают должна развивать ребенка. Потому ну, что мы помним задачи игра. Если ребенок сталкивается с информацией, которую он эмоционально и интеллектуально не может переварить, он закрывается, он больше в эту книгу не пойдет. То есть мы должны подбирать то, что да. интересно ребенку и желательно современных каких-то авторов. Это могут уже... быть даже не столько современные авторы, извините, что перебила, а столько авторов, которых у самого родителя возможно есть сопереживание и родитель может включиться в игре. Смотрите, самое простое, простое чтение, самое продуктивное чтение для любого возраста с детьми. А читать с детьми мы можем в принципе до 10 лет, а потом уже это включаем как терапию, читая с ребенком, возможно, перед сном даже со взрослым, то, что ему уже интересно. Mm -hmm. да? Самое важное, родитель должен сидеть удобно, потому что если родителю неудобно, он своей позой будет показывать, что я спешу, он не сможет mm -hmm. настроиться на чтение. Тут, тут такой еще очень важный момент. Вот многие родители, вот я тоже когда-то этим грешила, так написали план себе, сегодня за день нужно прочитать столько, ну естественно. Э, ну вот, нужно как, как правильно выбрать момент, когда ребенку читать, чтобы это не было так. Иди сюда, я тебе сказала, сейчас у нас чтение. Ну вот, ну, вот смотрите, мы либо тренируем интеллект, либо мы развиваем душу. Да. Объясните. И э, если мы хотим ребенка накачать информацией, то у нас есть распланированные какие-то занятия, чтение с такого-то по такое-то время. Ну, в принципе, это, это, может это оттолкнуть? тоже возможно. Да, конечно, это может оттолкнуть, потому что задача ребенка игра. Ну. Да? А если мы хотим включить ребенка в сопереживание uh -huh. и в любовь, то э, мы выбираем момент, когда ребенок этому расположен. Ой, дякую, дякую, Світлана. Все все було дуже пізнавально. Мені треба ще раз. Треба робити одну студію, щоб ми на всі питання відповіли. Ну власне, я так зрозуміла, що е, найосновніше це читати. Ви казали казки замість, замість да, мета. Так, так, і е, дитині можуть бути нецікаві наші книжки, ті, yeah, які ми має право не любити наші книжки. Дякую, дякую. Спасибо. Треба ще одну розмову робити. <laughs> Нагадаю, що у нас в гостях була психолог Світлана Ройс, а сніданок триває.